Саламатсыздарбы, урматтуу коомчулук, урматтуу журналисттер. Бүгүн сиздердин алдыңыздарга чыгып, мамлекетибизде бүгүнкү күндө болуп аткан маселелер боюнча маалымат берүүнү туура деп чечтим. Себеби дегенде биз ушу башында эле айтканбыз, биздин кылган жумуштарыбыз, жасаган иштерибиз жабык болсо дагы аларды маалымат түрүндө биз ачык коомчулукка жеткизип турууга милдеттүүбүз деп ар бир 6 айда. Садитесь, пожалуйста, быстрее. Чего бегаете? Садитесь. Ар бир 6 айда сиздерге маалымат берип турууну туура чечкенбиз. Жана ошонун эсебинен мына өткөндө берген маалыматтан кийин уже 9 ай өтүп кетиптир. Сиздерге толук бойдон маалымат берейин деп чечтим. Сиздердин каалаган суроолоруңуздарга, сиздердин кызыккан суроолоруңуздарга же болбосо кайсыл бир маалыматтарды алууга мен толук бойдон ачыкмын жана толук ачык жооп берүүгө үчүн сиздердин алдыңыздарга чыгып отурамын. Урматтуу журналисттер, кээ бир маалыматтарыбыз орусча болот, кээ бир маалыматтарыбыз кыргызча болот. Ошондуктан кунт коюп угушуңуздарды өтүнөбүз. Уважаемые журналисты, уважаемая общественность, мы хотели бы до вас довести информацию. Все те информации, которые интересующие вас, я мог бы здесь спокойно ответить, и чтобы вы могли информироваться от первых источников, а не тех, которые распространяют разные слухи, разные неправильные, недостоверные информации. Поэтому можете здесь получить от нас все то, что вы хотели, какие-нибудь информации. В настоящее время разведывательная деятельность осуществляется с учетом приоритетов национальной безопасности Кыргызской Республики и складывающейся оперативной обстановки в регионе и мире. Проводятся мероприятия по недопущению переноса угроз на территорию республики, их нейтрализация на так называемых дальних подступах, то есть в очагах риска. Осуществляются совместные разведывательные мероприятия с иностранными партнерами по вопросу противодействия глобальным угрозам. В рамках организации контрразведывательных мероприятий проводится работа по выявлению, предупреждению и пресечению разведывательной, подрывной и иной противоправной деятельности как иностранных спецслужб, так и других враждебно настроенных Кыргызской Республики лиц и организаций. Осуществляются мероприятия по недопущению негативного влияния внешних сил на республику, ущерб национальных интересам. По этому поводу у нас есть интереснейшая информация о выводе международных коалиционных сил из Афганистана. Насколько вам хорошо известно, что сейчас складывается такая непростая ситуация на границе с Таджикистаном и Узбекистаном со стороны Афганистана. Есть большая угроза для нашей страны также, так как все те беженцы, которые могли бы завтра перейти в сторону Узбекистана и Таджикистана, может быть, в скором времени окажется на нашей территории. Поэтому мы тоже, так же, как и другие страны центральноазиатских регионов, готовимся к таким угрозам, готовимся к внешним угрозам со стороны Афганистана. И по этому направлению ведутся активная работа. То есть в этом направлении разведывательные работы, разведывательные мероприятия, контрразведывательные мероприятия активно ведутся. Кроме того, на фоне вывода международных коалиционных войск из Афганистана международные террористические организации, такие как Исламское государство, Джамат, Таухид, Джихад и Исламское движение Туркестана, перешли к активной фазе по переориентации своей подрывной деятельности в направлении центральноазиатских стран, в том числе нашей стране. Указанное обусловлено продолжающимся на фоне проводимых контртеррористической операции в Сирийской Арабской Республике в целях сокращения контролируемых МТО территорий. Как следствие, наблюдается переброска центральноазиатских боевиков в страны происхождения.
а также в Турцию, Российскую Федерацию, Украину и Северной провинции Исламской Республики Афганистан. То есть все те боевики, которые оказывались на территории Сирии, в данный момент, как обостряется обстановка в Афганистане, они возвращаются. Они возвращаются именно через Афганистан. Поэтому угроза для нашей страны есть. У нас тоже имеются наши же граждане, из числа наших граждан, бывших даже граждан, которые находились на территории Сирии. Есть информация, что они тоже собираются возвращаться в нашу страну, и мы можем оказаться то есть в опасности от той террористической деятельности. Поэтому наша работа обратно же направлена на то, чтобы обеспечить национальную безопасность нашей страны от этих террористических группировок. Те люди, которые сейчас в данный момент думают о том, чтобы каким образом провести какие-то политические мероприятия внутри страны, для нас это неинтересно. Для нас это самое главное, самое важное – обеспечить национальную безопасность страны. Так мы все перед этой угрозой должны будем объединяться, и это нас, я думаю, ситуация нас в этом заставляет. Кроме того, я хотел еще дать информацию о ситуации COVID-19. По COVID-19 также ситуация вокруг распространения коронавирусной инфекции COVID-19 в стране характеризуется крайне тяжелой и напряженной, что обусловлено ростом числа тяжелых больных, нехваткой палат интенсивной терапии и реанимационных отделений в медучреждениях города Бишкек, вследствие которой может вырасти число смертности. В этом направлении также ведется активная работа по вакцинации населения, по определению по обеспечению медикаментами всех госучреждений нашей страны. Согласно данным эпидемиологической службы, за июнь текущего года ежедневный рост лиц, инфицированных COVID-19, составляет примерно 6-8%. Так, если в мае 2020 года было выявлено 1115 случаев коронавирусной инфекции, то за аналогичный период 2021 года указанные показатели составили 9454 случаев, что примерно в 8 раз больше по сравнению с прошлым годом. Принимая во внимание низкие темпы вакцинации населения страны от COVID-19 и ухудшающуюся эпидемиологическую ситуацию в стране, имеется острая необходимость принятия адекватных мер, направленных на усиление информационной пропаганды по соблюдению санитарных норм и необходимости вакцинации населения. Во избежание увеличения смертности, а также эскалации ситуации с распространением коронавирусной инфекции в срочном порядке необходимо организовать развертывание дополнительных палат интенсивной терапии, реанимационных отделений с обеспечением необходимым медицинским оборудованием. То есть ситуация COVID-19 также нас очень тревожит, и ситуация сейчас в данный момент для нашей страны очень непростая. Но в отношении выборов депутатов Бишкекской, Орского и Токмокской городских кеңешей хотел бы тоже несколько информации передать. В настоящее время город Бишкек для участия в выборах прошли регистрацию 18 политических партий, город Ош 9 политических партий, город Токмак 6 политических партий. ГКМБ Кыргызской Республики в рамках утвержденных внутренних планов, а также в рамках координационных групп оперативного реагирования на республиканском и территориальных уровнях совместно с Центром избиркомом Кыргызской Республики, территориальным избирательным комиссиями МВД Кыргызской Республики и органам прокуратуры проводится работа по выявлению и пресечению нарушения избирательного законодательства. Кроме того, проводятся все необходимые мероприятия по обеспечению общественно-политической стабильности в преддверии выборов и поствыборный период. То есть выборы, насколько вам хорошо известно, через 3 дня уже закончатся. Последние 2 дня увеличились нарушения на избирательных участках, поэтому у нас тоже усилена работа. С сегодняшнего дня, последующие 3-4 дня
наши работники активно будут работать, выявлять все нарушения по отношению всех политических партий, но в этих городах, 3 городах, если они выявятся, какие-то нарушения, естественно, согласно закону, мы будем привести к ответственности кандидатов и отдельных партий. Поэтому, воспользуясь этим случаем, я хотел бы обратиться к общественности и представителям политических партий. Прошу вас не нарушать законодательное, то есть избирательное законодательство и провести выборы в соответствии с законодательством. Если кто-то будет намерен нарушать, подкупать избирателей и каким-то образом другие нарушения законодательства будет производить, мы, естественно, примем все меры, все законодательные меры, но будем усиливать работу. Может, даже с сегодняшнего дня будет увеличиваться также нарушения. Нарушения в связи с тем мы будем выявлять. Если есть какие-то вопросы, может быть, я начну отвечать уже, а? Так будет интереснее. Коллеги, пожалуйста, пусть задают вопросы. Когда говорите, пожалуйста, можете снять маску, да? Чтобы хорошо слышно было. Здравствуйте, спасибо за пресс-конференцию. Вот по ситуации на границе Узбекистана и Таджикистана. Скажите, пожалуйста, я хотела бы уточнить, если Таджикистан попросит силы ОДКБ помочь решить данную ситуацию, готов ли Кыргызстан? Ну, естественно, мы в рамках ОДКБ должны будем взаимодействовать в любом случае, так как Афганистан является внешней угрозой для всех центральноазиатских стран. Еще вопрос, коллеги? Да, представься. Куда поступают средства, которые поступают от борьбы с коррупцией? Я насчет борьбы с коррупцией хотел бы еще вам дать, может быть, более обширную информацию, если вы пожелаете. Эта информация обратно же укороченная, но тем не менее я основные тезисы здесь подготовил. Всего за первые полугодия 2021 года на АСРПП зарегистрировано 304 материала досудебного производства по фактам коррупции, незаконного обогащения, злоупотребления должностным положением, вымогательства, дачи взятки. То есть за все это время мы возбудили 304 уголовных дел. Привлечено и задержано 32 должностных лиц государственных органов, выявлены ущербы на сумму более 26 миллиардов сомов. Возмещено около 6 миллиардов сомов. То есть за полгода мы возместили ущерб около 6 миллиардов сомов. Это в истории нашего, вообще в практике наших правоохранительных органов таких результатов еще не было. Еще не было. Я сравнительно вам скажу, что за 10 месяцев прошлого года было возмещено всего 100 миллионов сомов. А за 6 месяцев этого года мы возместили около 6 миллиардов. 6 миллиардов. Это я не знаю, сколько процентов, это, по-моему, 1000%, да? Больше, чем в прошлом году, и даже еще больше. То есть работа в этом направлении была проведена очень огромная, в связи с чем ситуация коррупции в обществе в данный момент изменилась. Уважаемые журналисты, вы это хорошо знаете, что до этого большинство случаев принятия решений со стороны судебных органов было произведено за какие-то взятки. В данный момент попробуйте идти в суды, подавать взятки. Ни один судья сейчас не может взять взятки. Ни один судья. В стране сейчас, я уверенно могу сказать, ни один судья сейчас взятки не берет. Они принимают решение в соответствии с законодательством. Если таково оказывается, которые будет брать взятки, наши уважаемые судьи, мы их обратно будем привлекать к ответственности. Мы привлекли несколько должностных лиц
именно судебных органов, начиная главы Верховного суда Калиевой. После этого ситуация в судебной системе изменилась. То есть все зависит от людей, от человека. Поэтому в этом направлении была проведена очень большая, огромная работа со стороны АКС, ГКМБ нашей страны. По фактам незаконного обращения, я несколько примеров приведу, чтобы вам было, чтобы вы получили данную информацию. По фактам незаконного обращения в отношении депутата Аманкулова, Жогорку Кеңеша, по факту незаконного обращения и легализации незаконно добытых денежных средств возмещено 50 миллионов сомов. По факту злоупотребления должностным положением со стороны экс-председателя ГСБ при ПКР Таирова возместил 20 миллионов, осужден штраф на 300 тысяч сомов. По факту злоупотребления должностным положением со стороны экс-заместителя председателя ГСБ при Джамгырчиеве возместил 20 миллионов сомов. По факту незаконного обращения со стороны начальника УСБ ГСБ при ПКР Токоева ведется следствие. По факту незаконного обращения гражданина Атамбаева Джалила в период работы на руководящих должностях в органах внутренних дел последний возместил в бюджет государства 100 миллионов сомов. По факту незаконного обращения со стороны депутата Жогоркеша Абджалиева в данное время Абджалиев возместил 50 миллионов сомов. В отношении бывшего заместителя руководителя аппарата президента Кыргызской республики Алмамбета Салиева по факту незаконного обращения задержан, ведется следствие. Уточняется ущерб, обязательно он будет возмещать. В отношении экс-депутата Кудайбергенова Джаныш, который, занимая высокие ответственные положения в исполнительной и законодательной ветви государственной власти, создал устойчивую коррупционную связь с представителями государственных и муниципальных органов. Возместил, я много не буду читать, ведется досудебное производство, возместил 75 миллионов сомов, но ущерб в данный момент уже уточнился, то есть это 150 миллионов сомов. То есть он сейчас пока половину возместил, половину будет возмещать в скором времени. По факту незаконного обращения был задержан и водворен в СИЗО ГКМ судья Верховного суда Османалиев. Османалиевым на общую сумму 114 миллионов 292 тысячи 402 сома, из которых последний возместил в бюджет государства 70 миллионов сомов. При этом Османалиев обязался оставшуюся сумму в размере 44 миллионов 292 тысячи 402 сома возместить в течение 3 месяцев. По факту незаконного обращения со стороны судьи Верховного суда Боромбаевой материалы направлены на рассмотрение дисциплинарную комиссию Верховного суда. По факту незаконного обращения со стороны начальника Южного регионального управления должностным лицом ГТС при Министерстве экономики и финансов Айтмаматова. В данное время Айтмаматов возместил 74 миллиона сомов, осталось еще 26 миллионов сомов. То есть он всего будет возмещать 100 миллионов сомов. По факту незаконного обращения был задержан и водворен в СИЗО ГКМБ экс-мэр Бишкека Сурахматов. В данное время Сурахматов возместил в бюджет государства 125 миллионов сомов. Осталось, ведется следствие, он всего будет возмещать 150 миллионов сомов. То есть еще 25 миллионов сомов возместить, и мы его можем выпустить. Потому что это был нанесен такой размер ущерба государству. Дальше. По факту незаконного обращения со стороны бывших вице-премьеров Амантурова, Азгалиева, в данное время Амантуров возместил 25 миллионов сомов, Азгалиев 30 миллионов сомов. Ведется следствие. По фактам коррупции, нецелевого использования бюджетных средств, по факту коррупции в отношении директора ДЖГС Абдыкадырова получили взятку в общей сумме 8 миллионов сомов. То есть, которые, обещав присудить победу в тендере по строительству социальных объектов, взяли денежные средства у гражданина Султаналиева, получили взятку в общей сумме 8 миллионов сомов. Ведется следствие. В отношении бывшего генерального директора Кыргыз-Темиржола Дашкова, который растратил порядка 1 миллиарда 200 миллионов сомов под видом оплаты за поставку товарно-материальных ценностей и услуг.
но он вывел эти средства просто так. Он никаких товарно-материальных ценностей не поставил, вывел эти средства, и в данный момент ведется следствие по отношению к нему и его сына. Они сидят здесь. По факту злоупотребления должностным положением сотрудниками Государственной инспекции по экологической и технической безопасности при осуществлении проверок деятельности филиала «Кыргызкөмір» установлен ущерб в сумме 1,5 миллиарда сомов. 1,5 миллиарда сомов. Ведется следствие. По факту контрабандного вывоза автомобильных катализаторов, содержащих драгоценные металлы, экономическая контрабанда. Государственные закупки в период 2017 года. По факту коррупции при закупке аппаратов ИВЛ Министерством здравоохранения МЧС по завышенным ценам во время пандемии коронавируса 2020 года. По факту коррупции в деятельности должностных и ответственных лиц Генеральной дирекции СЭС города Бишкек. По факту коррупции в отношении должностных лиц ДДХ при Минтрансе. По факту получения взятки задержан начальник отдела по надзору за следствием прокуратуры города Бишкек Калыков. Ведется досудебное производство. Кроме того, по факту заключения соглашения по проекту Кумтор, вследствие чего государству причинен миллиарды сомов. В 2012 году отдельные должностные лица страны Узакбаев, Зульпукаров, Джеймбеков, Пирматов, Бабанов в сговоре с представителями канадской компании Central Gold Inc. Company нанесли такие ущербы. То есть, если перечислять фактов, очень много. Тут есть и Джумалиев, тут есть и бывший премьер-министр, как вот этот, последний премьер-министр был, Абулгазиев, вот. Фактов очень много. Я вот перечислил, всего было возбуждено 304 материала досудебного производства. 304. А я вам перечислил всего там штук 30, может быть, 40. То есть, поэтому по части коррупции работа огромная проводилась, и она проводится дальше. Все те средства, теперь я отвечаю на ваш вопрос, все те средства, которые поступают от этих коррупционеров, возмещенные средства, полностью до копейки перечисляется в бюджет страны. ГКМБ ни одного копейки здесь не использует и не имеем права. Не имеем права. Все те средства, которые к нам поступают, вот 6 миллиардов. 6 миллиардов полностью перечислено государству. То есть среди них еще имеется имущество, которое оценивается тоже со стороны государства и передаются государству. Несколько торговых центров имеется, несколько квартир, домов и зданий. Следующий вопрос, пожалуйста. Добрый день, Джигуль Каримова, телеканал «Мир». У меня два вопроса. Первый вопрос, наверное, у всех волнует, как вывезли отсюда Орхана Инанды, кыргызского турецкого гражданина. Второй вопрос, какие подвижки есть на границе по демаркации, делимитации кыргызско-таджикской? И сейчас ситуация в Афганистане не обострит ли, то есть не навредит ли безопасности нашей страны из-за того, что очень много километров еще не определено? Так, конечно, я сейчас насчет Орхана Инанды вам дам несколько информации, укороченных информаций. Я не смогу здесь раскрывать все те следственные действия, которые проводятся нашими сотрудниками, но поэтому я вам... Но это объективная информация, объективная, полная информация, которую вы можете у себя использовать. Так, насчет по факту покушения на похищение Орхана Инанды. Орхана Инанды давным-давно, уже начиная 2015 года, несколько раз пытались украсть. Несколько раз пытались. Потому что его знали, его считали, до сих пор считают турецкие власти, так как он является членом ФЕТА, одним из активных руководителей.
И на него покушались на похищение Орхана Инанда несколько раз. Я вам приведу факты, чтобы это недословно не было. Сотрудниками 6-го управления ГКМ Кыргызской Республики в ходе контрразведывательного обеспечения ОПГ были получены данные о неустановленном гражданине одной из стран, намеревающийся организовывать похищение неустановленного гражданина Турции, проживающего на территории Кыргызской Республики. Изначально мы тоже не знали, что кто-то кого-то хочет похищать. Вот такая информация у нас была. Но это является гражданин Турции, который проживает на нашей стране. Так? Но это похищение хотели организовать гражданин одной из другой страны, не нашей страны. Это было в 2018 году. После установления всех этих фактов, по данному факту, 7 декабря 2019 году ГСУ, то есть это до нашего прихода к власти, имейте в виду, 7 декабря 2019 году ГСУ, ГКМ Кыргызской Республики, начато досудебное производство за номером такой-то по статье 170, часть 1 Уголовного кодекса Кыргызской Республики. Похищение человека. То есть еще в 2019 году было возбуждено уголовное дело по похищению Орхана Инанды. После мы начали устанавливать, кто был этот человек из другой страны, кто был проживающий гражданин Турции в нашей стране. В ходе проведения оперативно-розыских мероприятий было установлено, что вышеуказанным гражданином другой страны конкретное лицо, мы не можем назвать его фамилию, имя, конкретное лицо, то есть гражданин другой страны, который для реализации своих преступных целей предложил оперативному источнику содействие в похищении президента кыргызского филиала образовательного учреждения Себата Орхан Инанды, разыскиваемого властями Турции за причастность к террористическим организациям ФЕТО. После того, как выявили мы, что они хотят именно украсть Орхана Инанды, мы начали уже работать уже лично с Орхан Инандой. То есть мы его сюда вызывали, и мы ставили известность, что его хотят украсть. Мы ему ставили известность. С ним работали наши оперработники. Об обстоятельствах я сейчас не могу рассказать, но я его жене рассказал это все. Его жене и его сотрудникам я рассказывал недавно, там месяц назад где-то рассказывал. Так? Они признали, да, в это время Орхан Инанда на 3 дня исчез. Это в феврале месяце этого года было. Мы его спасли, мы его привезли обратно. Его уже увозили. Его уже увозили, мы его привезли обратно. Это было в феврале этого года. Я его жене рассказал это все. Она знает об этом. Его сотрудники тоже знают. Его сотрудник Нурлан его зовут, я не знаю, как его фамилия, является, по-моему, директором вот этого комплекса Сибат. Так? Нурлан его зовут. Он признался, да, говорит, в феврале месяце таких-то числах он на 3 дня исчез. Потом, говорит, я у него спрашивал, он сказал, да, вот такие случаи случилось, и вот обратно вернулся. То есть мы его конкретно в то время, еще в феврале его должны были украсть, мы его спасали. После того, как мы его спасли, привезли сюда, мы с ним проводили большую работу, до него доводили, что его когда-нибудь вот эта операция сегодня завершат. Кто-то хочет тебя украсть постоянно. Поэтому будь осторожен, постоянно ходи с охраной. Так, никогда не оказаться одним неустановленным месте, неуютном месте, постоянно среди людей находиться. Мы ему давали полные рекомендации, полные инструкции ему давали, каким образом себя вести, чтобы те не могли его украсть. Он согласился, он с нами сотрудничал, все время нам сообщал о каких-то подозрительных лицах,
Мы проверяли, но не смогли выявлять, что, то есть не подтверждались те факты, которые он нам давал информацию. В конце концов, результат таков, вы знаете, что в конце концов его похитили. Да, мы обязаны обеспечить безопасность каждого гражданина нашей страны, но не можем лично одного обеспечивать безопасность. Понимаете? Мы не можем на 6 миллионов, почти на 7 миллионов человек поставить по одной охране. Но мы ему давали и рекомендации. Мы ему давали полную, конкретную рекомендацию, как можно обезопасить. Кроме того, мы ему и другим некоторым лицам также давали рекомендации о том, что хорошо было бы, если они покинули нашу страну. Даже мы такие рекомендации им давали. Покинуть нашу страну, уехать куда-нибудь и жить спокойно. Если надо будет продлить паспорта, мы поможем. Надо обновить паспорта, мы поможем. То есть мы приняли все меры безопасности, чтобы у них было хорошо. Но тем не менее они пренебрегли этой безопасностью, в конце концов получили то, что получили. Вот по отношению его, что случилось? Кроме того, по отношению Орхан Инанды у нас еще имеется одна справка о законности получения гражданства Кыргызской Республики. По данной теме также было возбуждено уголовное дело еще в 2019 году. Главным следственным управлением ГКМБ Кыргызской Республики расследуется уголовное дело номер таким-то, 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 зарегистрированное в АЭС РПП 13 сентября 2019 года по факту приема граждан Турецкой Республики Орхан Инанды и Зекерия Кая в гражданство Кыргызской Республики. То есть по признакам преступления, предусмотренного статьей 320, часть 2 Уголовного кодекса Кыргызской Республики, злоупотребление должностным положением, то есть законность получения гражданства Кыргызской Республики мы проверяли возбуждением уголовного дела. В данный момент ведется данное уголовное дело, расследование. Сегодня я принял решение данное дело передать МВД, чтобы все информации насчет Орхан Инанды собирались в одном ведомстве. Данное уголовное дело о незаконности, то есть законности получения гражданства Кыргызской Республики, мы сегодня передаем в МВД, дальше они будут проводить расследование. У нас есть оперативная информация. Сегодня уже после обеда мне официальная информация поступила о том, что Орхан Инанды имеет гражданство Турции. То есть у него имеется официальный паспорт Турции, который действует до 2024 года. Более того, этим паспортом он постоянно пользовался. Он постоянно этим паспортом пользовался. При пересечении госграницы, при поездках, особенно с западной страны, он этим паспортом пользовался. То есть он не был нашим, то есть он как бы, у него было двойное гражданство, он использовал и наш паспорт, и паспорт Турции, гражданина Турции. Здесь он уже нарушил законодательство. Если он был бы здесь, мы бы давно раньше это выявили, мы могли бы его привлечь к уголовной ответственности за это. Ну, это уже пока расследуется данное дело. Как вывезли, кто вывез, каким образом, где он остался один. Это все сейчас дело расследуется. Я думаю, следствие в скором времени докажет. Пожалуйста. Тайырбек Сарпашев деген Токтогулдагы автовокзалды, Токтогул өнүктүрүү
бир топ акчаларды жымырып алган. Анан бул кишини соттор кандай тилгат менен бошотуп жиберди. Бул кишини эгер камалса, onu da чоң митинг кылып атат да. Анан ушул адамга кандай анан Тимур Файзиев дагы ага дагы кылмыш иши козготуп атпадыбы? Ал киши деле ачык эле жүрөт да. Анан бул түндүк түштүк жолунда Калыкбек Султановдун убагында жол курулуп, азыр кайра эле ошол жолдор жайылып атат да. Ал жерде цементтер, асфальттардын акчалары бир топ асмандатып көрүлүп тур да. Ошолорго дагы чаралар көрдүңүз. Siz aytgan adamlar boyunca men qisqa aytib o'tayın. Tayırbek Sarpashov boyunca Tayırbek Sarpashov bizga janaqa qumtor masalasi boyunca qilmish ishi alqag'ында tergelib o'tadi. Tayırbek Sarpashov biz menen жана кызматташууга баргандыгына байланыштуу ал бизге бир нече баалуу маалыматтарды берди. Ачык айтышыбыз керек. Ошол первый вице-премьер болуп турган, биринчи вице-премьер болуп турган маалында жасаган кылмыштары боюнча өзүнүн жасаган жана өзү менен кошо башка кызматта отурган адамдардын жасаган кылмыштары боюнча баалуу маалыматтарды берди. Ошондуктан биз ал адам менен тергөө менен макулдашып, ал адамды биз азырынча үй камагына чыгардык. Бирок почти ар күнү ал суракка келип атат. Ал эми анын незаконный обогащениясы боюнча ал уже отдельный иш. Аны отдельно карайбыз. Да, ким боюнча сурап бердиңиз да? Тимур Файзиев боюнча шаардагы курулуштарда, шаарда кабыл алынган жерлерде туура эмес мыйзамды бузуучулук менен кабыл алгандыгы боюнча бир нече шаардагы кызмат абалындагы адамдар менен кошо мыйзамсыз чечимдерди кабыл алгандыгы боюнча кылмыш иши козголгон. Ошонун алкагында ал киши дагы биз менен тергөө менен кызматташууга барды. Тергөө менен кызматташууга барган негизинде кызматташуу менен азыр үй камагына чыкты. Бирок мен ойлоймун, Файзиев ушунча жылдан бери ошол мыйзам бузуучулук менен предпринимательской деятельностью занимался, теперь уже надо придется им отвечать в любом случае. Будет отвечать он те ущербы, которые он нанес государству, обществу, он обязательно будет возмещать. Эми түндүк түштүк жолу боюнча азыркы күндө жогорку кеңеште комиссия түзүлгөн. Ошолор азыр ушул комиссияга карап атат. Эми биз азыр ал жака киришкен жокпуз, ачык айтайын, киришкен жокпуз. Бирок кандай жол курулганда да ал жолду мындай тейлеш керек да. Жолду тейлебей турган болсо, кандай жол курсаң дагы ал бузулат. 1 жыл, 2 жыл, 3 жылда бузула баштайт. Ошондуктан ал жол эмне үчүн бузулуп атат? Туура эмес курулгандыгы үчүн бузулуп атабы, же тейлебегендиги үчүн бузулуп атабы? Аны бардыгын ошо комиссия териштирип чыгат го деген ойдомун. Так, биринчи, жанагы сиз айткан пункттар боюнча мен азыр эсимде жок, бир 3-4 пункт бар эле. Ал пункттарды биз мамлекеттик комиссия, эки мамлекеттик комиссиянын ортосундагы макулдашуу негизинде биз жумуштар жүргүзгөнбүз. Себеби ал жерде талаш жерлерибиз болгон эмес. Ал жерлер мурдагы эле 91-жылкы карталарга туура келгендиктен
азыркы фактически колдонуп аткан чек араларыбызга эч кандай зыян келтирбегендиктен ошол жерде азыр 36 километр бүттү окшойт. Мен эсимде болсо 36 километр жер бүттү. Биз ал жерди толук согласование өткүздүк. Бул кулунду айыл өкмөтүнө чейин. Бул талаалар. Бирок ошо талааларда дагы биз эч кандай бири-бирибизге тажиктердин биздин тажиктерге спорлорубуз болгон жок. Мурдагы эле колхоз совхоздордун тегерегиндеги территориялар, колдонгон территорияларда эле өзүбүздүн территорияларда калдык. Ошол гана. Ал эми жанагы талаш тартыш болуп аткан жерлер боюнча эч кандай соглашениелер болунган жок. Сиз айткан Варухка Ходжайло. Варухка жол Капчыгай айылынын же Танги айылынын астынан же үстүнөн курула турган жол боюнча бизде протоколдо көрсөтүлгөн. Бирок протоколдо көрсөтүлгөндө биз чогуу курабыз деп көрсөтүлгөнбүз. Бирок кийинки маалда биздин кабыл алган чечимдерге жараша ал жолду биз өзүбүз кура турган болдук. Кыргыздын жолу боло турган болду. Кыргыздын территориясында боло турган болду. Бирок ал жол боюнча дагы деле аягына чейин чечим кабыл алына элек. Себеби бул жолду эгерде биз кура турган болсок, башка территориялар менен чогуу бүтүрүшүбүз керек. Ал Тажикстан айтып атат, бул ушул эле жолду бүтүрөбүз, токтойбуз деп атат. А биз айтып атабыз, андай болбойт. Эгерде бул жолду бүтүрө турган болсок, анда башка жактарды дагы биз бүтүрүшүбүз керек. Толук по всей линии границы бүтүрүшүбүз керек деп биз ушуну айтып атабыз. То есть азыр жумуш талаш тартыш боюнча гана турат. Жакында эле өзүңүздөр билесиздер, президентибиз дагы именно ушул маселе менен Тажикстанга барып, Тажикстан президенти менен 5-6 саат жекеме-жеке карталардын үстүндө, документтердин үстүндө иштешти. Азырынча бир алдыга жылуу боюнча жыйынтык чыга элек. Мен дагы эле бир ачык эле айтып коеюн, биздин бул журналисттерге, урматтуу журналисттер, биз айтып атабыз. 1991 жылы кабыл алынган Алмата декларациясы негизинде биз границаларды аныкташыбыз керек. Себеби ошол жерде 7 бекен 8 бекен эсимде жок. Мамлекеттин башчылары признали существующие границы и согласились провести границы по фактическому проживанию. И данное соглашение, декларация, прошло ратификацию у всех государств. И этот закон, данный закон мы должны исполнять. Если кто-то не хочет данный закон исполнять, то должен денонсировать данный закон. Тогда предъявлять по-другому. Этот закон не имеется, значит, по этому закону мы собираемся решать. Но наши соседи хотят по-другому решить. Естественно, мы хотели бы, чтобы пограничные вопросы решились обоюдно, в согласии, без конфликтов. Извините, спецслужбы вернули 6 миллиардов сумм. Так? Спецслужбы вернули, вы сказали, 6 миллиардов сумм. Это деньги налогоплательщиков. А как вы считаете, нормальное явление? Депутаты получают 300-400 тысяч сомов отпускных. Ну, я думаю, поэтому мы существуем, поэтому мы работаем, что все это было ненормально. Каждый должен жить по средствам. Те люди, которые там, имея властные структуры, властные возможности, украли какие-то средства у государства, у народа, они будут отвечать перед законом. Мы данные нарушение законодательства постоянно приводим в соответствие. То есть поэтому мы в этом году, как никогда не бывало, арестовывали очень много должностных лиц, которых были привлечены к разным штрафным санкциям. Но наша главная цель, мы и ранее сказали, и сейчас могу подтвердить, наша главная цель не была для того, чтобы там кого-то посадить, потом отправить в тюрьму, чтобы он стал тюремщиком. Нет. Наша главная цель, чтобы он должен вернуть награбленное у государства. И мы этого добиваемся.
Бұл емнені білдіреді? Украинканы кетірген мүмкіншіліктердің бірі, сырттағы Қырғызстанда жашағанlar бір жағын, егер де Қырғызстанда қорқыныш жараланған соларға сөзсіз түрде басқа өлкеге кетіш керек. Бұл менің бірінші сұрағым. Екінші сұрағым, Қырғыз-тәжік шекарасында жапа шеккендіктің мекендештерге байланыштуу. Азыр жайдын санасынан болмаса дагы аз убакытта кыш билбейде киш керек. Бүгүнкү күндө ошол аймактардагы инфраструктура канчалык деңгээлде калыбга келтирилди? Алар кыштын баягы кран чилесинде жапа чекишпейби? Рахмат, урматтуу журналисттер. Орхан Инандыны кыргыз менен, кыргыздын гражданы менен салыштырбагыла. Орхан Инанды башка мамлекетте, башка элде жасаган кылмыштар үчүн жооп берип атат. Кыргызстанда жасаган кылмыштар үчүн жооп берген жок азыркы күндө. Орхан Инанды сиз айтып атпайсызбы? Бардыгы эле кыргызстандыкты ушинтип башка мамлекетке көчүп кетти деп айтасызбы деп. Жок. Орхан Инанды бизге башка мамлекеттен келген. Башка мамлекетте ошол мамлекеттин айтуусуна, бүгүнкү айтуусуна жараша кылмыш кылып, террордук кылмыш кылып, анан биздин мамлекетке келип отуруп калган адам катары. Бул биринчиден. Экинчиден, урматтуу туугандар, ал Кыргызстандын жаран алгандыгы боюнча мен дагы бир жолу айтам, бизде кылмыш иш ачылган, ошол кылмыш иштин негизинде азыр тергелип атат. Андан сырткары, эгерде ал Кыргызстандын жараны болуп деп кала турган болсо, ал эч качан анда ал Турциянын жарандыгын тапшырыш керек эле. Бул Турциянын жарандыгын тапшырбастан кайра Турциянын паспорту менен колдонуп, ошо Турциянын паспорту менен жашап жүргөн. Ал сыртынан жылтырак, ичинен калтырак деп коет кыргыздар. Кыргыздар ушинтип коет. То есть сыртынан ал кыргыздын гражданимен деп жүрөт, а ичинен чөнтөгүндө Турциянын паспорту менен ошо Турцияга кайсыл бир ситуация өзгөрүп кетсе, кайрадан кетип калам деген максатта өздөрүнүн жумуштарын аткарып жүргөн граждандар болгон. Кыргыз менен Орхан Инанды салыштырбагыла. Эгерде ошондой акыбалга мисалы үчүн сиз салыштырганыңыз деп атасыз, Кыргызстандын жараны калып дейт, ага кандай коопсуздугун келтирүү үчүн кандай иш-аракеттер? Эгерде Кыргызстандын гражданины болуп, биздин кыргыз боло турган болсо, Кыргызстанда туулуп өскөн биздин гражданин боло турган болсо, андай коркунучтар жаралары менен биз мыйзам чегинде чара колдонмокпуз. Экинчи сурооңуз боюнча, Баткен боюнча айтып атасыз, урматтуу журналисттер, Баткен боюнча толук бойдон баягы кыйраган үйлөр, жолдор, социалдык объектилер баардыгы калыбына келтирилип атат бүгүнкү күндө. Өтө кызуу калыбына келтирилип атат. Өзүңүздөр деле кээ бир өзүңөр коллегалардан сурап билсеңиздер болот. Мен ойлоймун, ушул күзгө чейин, сентябрга чейин биз баардык ошол жумуштарды бүтүрүп, калыбына келтирип, адамдарды үйлөрүнө киргизип, жана аларды баардык керектүү буюм теримдер менен камсыз кылабыз деген ойдомун. Мен ойлоймун, азыр эми процент соотношение айта турган болсок, бир 60-70% болуп калганго деген ойдомун. Указом президента была упразднена антикоррупционная служба КНБ. Вот в связи с этим хотелось бы у вас взять информацию, куда переведут сотрудников антикоррупционной службы, куда будут переведены дела, которые велись антикоррупционной службой. Уважаемые журналисты, с расформированием антикоррупционной службы, сотрудники антикоррупционной службы, они являются сотрудниками ГКМБ. Они не являются сотрудниками одной управления. Так? Если одно управление мы расформировали, они будут служить в других участках, в других управлениях. Поэтому тем, что там этих сотрудников куда-то отправлять, или там их тоже нужно отправлять, что они останутся без работы, такого нет, такого не будет. Это раз. Функция антикоррупционной службы будет отныне исполнять 6-е главное управление. То есть главное управление по особо важным делам. Мы объединили несколько управлений в одно
главку сделали, и эта главка будет дальше этим делом заниматься. Но, естественно, мы уже ранее, насколько вам хорошо известно, что антикоррупционной службы было свое положение, указом президента это как бы учрежденная организация была. Теперь мы данную работу будем вести только в пределах своей компетенции Государственного комитета национальной безопасности. То есть специального органа по борьбе с коррупцией у нас ГКМ теперь не будет. Но коррупционными делами, должностными преступлениями мы будем заниматься, как и ранее. Хамчебек Кудышевич, я хотела бы задать вопрос от редакции Турмуш. Вот первый вопрос. В соцсетях озвучивалось о задержании главы Кызыл-Октябрьского АНУ Эрджигита Пасанова, якобы по факту незаконного обогащения. Задерживали якобы, кажется... Да, такое у нас было. Данное задержание, насколько я помню, Пасанова и Эрнес, его фамилия какая была? Как? Нет, не Пасанова, еще одного подозреваемого мы задерживали по делу Ахнета. Так, в данный момент работа ведется. И вот еще такой же вопрос поступил от коллег. Озвучивалось, что задержан бывший мэр города Ош Айт Мамат Кадырбаев. Скажите, пожалуйста, это правда? Когда задержали? Вот они уточняют. Я не знаю, я не слышал. Я только прибыл, я не слышал такого. Чекиров, қанша получается жаңа чоң көрсөткүчтөрдү атап өттүңүз 6 миллиард сом 304 сотко чейин иштер ушунун аркасында катышып атат деп. Бирок ошол учурда менин коллегам айтып кетти го, антикоррупциялык кызматты жоюп атпайбы. Бул жерде логикага кайчы келип аткан жокпу мындай кийинки соңку мындай кадамдар? Сиз өзүңүз кандай ойлойсуз? Мен ойлоймун, биз антикоррупционный службаны бар эле баягы коомчулукта айтып калышпады беле, ушуга чейин бул антикоррупционный служба өзү коррупционный служба болуп кетти, өзү туура эмес иштеп атат депчи. Туура андай моменттер болгон. Ошондуктан мен сиздерге жанагы салыштырмалуу айтып атпайынбы? Былтыркы жылы 10 айда АКС 100 миллион сом возмещение кылса, быйылкы жылды 6 айда 6 миллиард возмещение кылып атат. Демек АКС иштетсе болот экен да. Демек кайсы организацияны болсо да иштетсе болот экен да. Кайсы организацияны болсо дагы, кайсы органды болсо дагы иштете турган адам келсе, талапты койсо, ошонун аягына чыкса болот деп эсептеймин. Ошондуктан АКС'те акыркы маалдарда ошол коррупционный болуп кетти деген менин маалымда АКС коррупционный болгон жок. Болушу мүмкүн да эмес болчу. Эгерде АКС'те иштеген бир кызматкер ушу мен иштеген маалда коррупцияга илешип, же болбосо коррупциялык иштерди жасай турган болсо, аны биз сразу жоопко тартмакпыз. Ошондуктан результат ушундай болду. Результат ушундай 6 миллиард болду. Месяц назад журналист Алит Автопунов опубликовал расследование про заправки, по аномальную деятельность нефтетрейдеров на границах с Таджикистаном. То есть в одном маленьком селе оказалось больше 15 заправок. Там заправки депутатов и компаний, ранее связанные с вами. И не ведется ли расследование по этому факту? Возможно, там какие-то сервисы, контрабанды? Это было здесь, я не знаю где, но здесь Токтаханов прав. Он был прав. В одном маленьком селе Арка, Нижняя Арка, было около 15 автозаправочных станций. Для чего? Для того, чтобы эти заправки занимались продажей ГСМ соседнему государству. Потому что там уже почти нашего населенного пункта нет. То есть наши населенные пункты выше Арка 2, Борбордук, Достук, Айылы имеется. То есть это выше. А где ниже, уже все селения Таджикистана, города Таджикистана. Поэтому все эти 15 автозаправочных станций, они служили, они продавали этот ГСМ соседнему государству. Вот контрабанда как раз в этих заправках шло. Они якобы документы оформляли, что будет продавать на своих заправках на территории нашей страны, а практически они продавались жителям Таджикистана. И этой борьбой мы последние 3-4 месяца, почти полгода
очень сильно работу провели, но тем не менее, пока вот конфликт не произошел, окончательного контрабанды закрыть нам не удалось. Сейчас уже окончательно закрыли все границы, сейчас контрабанды уже нет, но может быть какие-то мелкие моменты будет, какие-то по проселочным дорогам, они, может быть, они имеются, но больших контрабандных грузов уже не имеется. Хотелось бы вернуться к ситуации с Орханом Инанды. Турецкие официальные власти не раз отмечали, что организация Фетхулаха Гülена имеет большое влияние в Кыргызстане и даже может совершить какие-то попытки госпереворота. Согласны ли вы с этим мнением и насколько велико влияние этой организации в Кыргызстане? На самом деле группа ФЕТО, которые были, то есть его последователи были в нашей стране, мы масштабы данной работы, масштабы этой организации увидели после исчезновения Орхана Инанды. Честно говоря, до этого нам как бы мы большого внимания, большого как бы значения не давали этой организации. Сейчас после исчезновения Орхана Инанды мы увидели, какие силы они имеют, какие финансовые средства имеют, какие людских ресурсов они имеют. Так, даже некоторые властные должностные лица начали переживать. Даже несколько депутатов Чорх Кеңеша мы уже начинаем выявлять, какие они имеют отношение к этой организации, каким образом они финансируются. Так, поэтому на самом деле какая-то политическая организация не должна существовать своих последователей в нашей стране. У нас не должны быть какие-то чужие организации, политические организации чужих стран. В этом мы уверены и в этом мы будем последовать. Это как раз нам дает возможность обеспечивать нашу безопасность нашей страны. Айжан Молдошева, 24 каналынан. Камшыр Кудышай, сизде чет мамлекетке даярланганы кетти деген маалымат социалдык тармактарга чыккан сайын көпчүлүк жарандар сиздин ден соолугуңузга тынчтанып суроолор жазышат да, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, өзүңүздөр жакшы билесиздер, мага деле ушуну айтып атышат. Эмне үчүн Ташиев только жанагы чет өлкөдө дарыланат экен, эмне үчүн биздин мамлекет дарыланбай атат деп. Мен эми муну айтпай жүрдүм эле, эми азыр айтканга туура келип атат. Мен ушундай ооруга туш келип, ошол оорумду операция кылыш сөзсүз түрдө чет өлкөдө болуш керек болуп калды. Себеби биздин бул жердеги дарыгерлер ал ооруну бул жерде операция кылууга батын алышпады. Жана алар ошол башка чет өлкөгө барып лечение алганды мага рекомендация беришти. Ошондуктан өзүңүздөр билесиздер, февраль айында ушул жылы мен чет өлкөгө барып операция болуп келгем. Операция жакшы өткөн, жакшы болгон. Бирок алардын айтуусу боюнча 2 айда мен барып кайрадан текшерүүдөн өтүшүм керек эле. Бирок мамлекетибиздеги ар түрдүү кооптуу маселелердин негизинде жүрүп отуруп 2 айда бара албай калып, мен 5 айдан кийин бардым. Ошо 5 айга чейин бир аз ден соолугум начарлай баштаганда бардым. Азыр кайрадан обследование өтүп келдим. Мына көрүп атасыңар, ошол жактан обследование өтүп келгенден кийин кичине энергия толуп, мындай пресс-конференция берип калам да. Азыр баары жакшы, Кудайга шүгүр. Эми алардын рекомендациясы боюнча алдын ала айтып коеюн, 6 айдан кийин барамын. Ошондо дагы кетип калды дебегиле. Рахмат. У меня такой вопрос. Вы только что сказали, что после исчезновения Орхана Инанды вы узнали о том, какими ресурсами, какими силами, какими финансами обладает эта организация, что она работает на территории нашей страны, чего быть не должно. Вот скажите, пожалуйста, а вообще было ли определено, сколько человек здесь, какую именно враждебную деятельность они вели,
или уже эта организация вами, так сказать, закрыта? И что будет с лицеями САПАК? Так, данная организация не проводила какие-либо противоправные действия на территории нашей страны, если оно есть. Эта организация была как бы условно была названа организацией ФЕТА. Мы не замечали какие-либо их противоправные действия на нашей территории, но тем не менее мы получали информации от своих коллег разных стран, их количество, руководство и поименные фамилии. И данная информация у нас имеется. То есть вы знали, что Орхан Айнанды здесь существует и он работает? Ну, конечно, но мы знали, что он существует, работает. Мы знаем, его коллеги здесь существовали и работали. И поэтому мы их предупреждали. Мы их предупреждали. Вот, а теперь после всей этой истории что будет с лицеями? Это государство решит, и правительство решит. Я, честно говоря, не знаю даже, какой процент этого комплекса относится к государству или к каким-то людям. У меня нет такой информации. Ну вот вы его предупреждали, но вы пытались закрыть эту организацию? Нет, нет. Мы не пытались закрывать эту организацию. Я еще раз предупреждаю, я еще раз довожу до вашей информации, что эта организация, если она есть, она была условно как бы существовали у нас. Если они есть, они никаких противоправных действий здесь не проводили на территории нашей страны. Поэтому мы не стали их трогать. Мы, более того, насколько вам хорошо известно, хоть дальше нарушениями наше руководство им давали гражданство. Конечно, это нарушение закона, надо за это кто-то должен отвечать. Добрый день, я Вице Сулайман, агентство Хабар. Мы вас хотели уточнить. Сегодня в одном СМИ появилось сообщение, что один из депутатов Джоукимеши имеет причастность к похищению Орхана Айнанды. Есть ли у вас такая информация? Я не думаю так. Я не думаю. У нас есть определенная информация, кто имеет какие-то там отношения к похищению, но только не должностные лица, не какие-либо организации в нашей стране. Вообще в нашей стране это относится или нет, еще большой вопрос. Да, пожалуйста, скажите. Вести Коншай Балкабеков по поводу ликвидации АКС. Что вы думаете по этому поводу? Необходима ли была эта мера? Советую вас. Я об этом уже сказал. АКС, организация АКС действительно была упразднена указом президента. Естественно, мы будем данный указ исполнять, уже исполнили. АКС у нас уже нету, как такой организации. Функции этой организации вперемешку с другими функциями будет исполнять 6-я главка. Главное по особо важным делам. Главное управление по особо так называется. Да, главное управление по особо важным делам. Коллеги, есть еще вопросы? Коррупция karşı bütün şirketlere hatta beraber şirketlerin nezdinde cüzdüzü деген soruların birisi. Programma yetkileri çatlatıldı. Korrupsiyonelerde anықтау. Коррупционерлерді анықтау бізде маалыматтың негізінде болады да, ашық айтыш керек. Маалымат негізінде болады. Біз мындай қарайбыз, ошо судьялардың арасында деле қарайбыз, қайсы судья көбірек взятка алғандығын байқайбыз. Біз деле адамбыз. Ошолордун арасында деле өзүбүздүн адамдарыбыз бар. Алар айтып келет. Бирок фактын айта алышпайт. Муну ол постоянно ушу акча алат деп айтат ушу судья. Же болбосо мына чиновник ушундай бай жашайт дейт. Анан биз аны өмүр баян текшеребиз. Өмүр баян текшерсең, тигил судья өмүр бою мамлекетте кызмат кылган. Мамлекетте иштейт. Мамлекеттен ошол 15 миңден 30 миң 40 сомуна чейин айлык алат. Бирок үйлөрү чоң, көптөгөн байлыктары бар. Ошондон биз текшере баштайбыз. Биз жөнөкөй адамдарга, жөнөкөй бизнесмендерге текшербейбиз дагы, тийбейбиз дагы, аларга биз көңүл да бурбайбыз. Биз ошол туура эмес, мыйзамсыз байгандарга гана көңүл бурабыз.
Урматтуу журналисттер, эгерде сиздер эме кылбасаңыздар бул убактыны экономдеп туруп мен кум төр маселеси боюнча бир ооз айтып коеюн. Себеби кум төр маселеси өтө чоң маселелерден болуп атат бүгүнкү күндө. Журналисттер ушуга кызыгабы экенсип кызыкпай атасыңар. Себеби дегенде мүмкүн силерге мындай бир өтө эле кызыктуу, жаренный бир информациялар керек болсо керек. А бул кум төр маселеси бүгүнкү күндө мамлекетибиздин тагдырын чечүүчү маселе. Ошондуктан ушул маселе боюнча мен бир эки маалымат берип коеюн. Бул өтө керек силер үчүн, коомчулукка жеткизип коюңуздар суранам. О предварительных результатах расследования уголовного дела по факту коррупции при реализации проекта «Кумтор». Межведомственной следственной группой ведется расследование уголовного дела по фактам коррупции на различных этапах реализации проекта по разработке месторождения «Кумтор». Следствием был проведен глубокий анализ всей хронологии событий, связанных с реализацией проекта золоторудного месторождения «Кумтор», и определены следующие направления расследования. Первый. 1992-1994 годы. Заключение Генерального соглашения с канадской компанией Камека, по которым к уголовной ответственности за злоупотребление должностным положением привлечены бывший президент Акаев, объявлен в розыск, экс-премьер-министр Чингышев дал согласие на прекращение дела в связи с истечением срока давности. Экс-премьер-министр Апаз Джумагулов дал согласие на прекращение дела в связи с истечением срока давности. Экс-президент госконцерна «Кыргызалтын» Дастан Сарыгулов дал согласие на прекращение дела в связи с истечением срока давности. Экс-председатель комитета по реконструкции и развитию экономики Бринштейн объявлен в розыск. Что такое дал согласие на прекращение дела в связи с истечением срока давности? Объясняю. Эти должностные лица после следствия, после того, как мы им доказали, что они заключили генеральное соглашение невыгодное для нашей страны, они согласились, они признали свою вину. Но с истечением срока давности мы будем данные дела прекращать по отношению к ним. Но они признали свою вину. Идем дальше. Второй. 2003 год. Реструктуризация Генерального соглашения с компанией Камека, вследствие которой доля Кыргызской республики в компании Сентера была занижена на 25,7%, то есть на 7,3 миллиардов сомов, по которым к уголовной ответственности за коррупцию привлечен бывший президент Аскар Акаев, объявлен в розыск. Третий. 2009 год. Заключение соглашения о новых условиях по проекту «Кумтор», по которому к уголовной ответственности за коррупцию привлечены экс-премьер-министр Чудинов, дал согласие на прекращение дела в связи с истечением срока давности. Экс-председатель правления ОАО «Кыргызалтын» Аджакыпов дал согласие на прекращение дела в связи с истечением срока давности. Экс-директор геологии Курманалиев объявлен в розыск. Экс-председатель Совета директоров Кыргызалтын Элисеев объявлен в розыск. Представитель канадского инвестора Сазанов объявлен в розыск. Сын бывшего президента Максим Бакиев объявлен в розыск. И бывший президент Курманбек Бакиев объявлен в розыск. То есть это 2009 год. Четвертый, 2012 год. Сговор, направленный на срыв принятия решений о пересмотре условий сотрудничества Кыргызской республики с компанией Сентера в пользу интересов страны, по которому к уголовной ответственности за коррупцию привлечены экс-спикер Жогорку Кеңеша Асылбек Жээнбеков под стражей, депутат Жогорку Кеңеша Төрөбай Зулпукаров под стражей, экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов под стражей, экс-представитель президента парламента Данияр Нарымбаев под стражей, экс-депутат Жогорку Кеңеша Искак Пырматов под стражей, экс-депутат Жогорку Кеңеша Талант Узакбаев заключил соглашение о сотрудничестве «Домашний арест». Экс-депутат Жогорку Кеңеша Батырбеков Алмаз заключил соглашение о сотрудничестве «Домашний арест». Экс-представитель правительства парламента Динара Молдошева подписка о явке. 2014-2017 год. Заключение стратегического соглашения с компанией Сентера и вынесение поправок в Водный кодекс Кыргызской республики, по которому к уголовной ответственности за коррупцию привлечен экс-первый вице-премьер Тайырбек Сарпашев. Он
заключено соглашение о сотрудничестве «Домашний арест». По данному эпизоду ведется активная работа, направленная на установление круга всех лиц, причастных к коррупции по данному эпизоду, по результатам которой юридическая оценка будет дана бывшему президенту Атамбаеву, бывшему премьер-министру Исакову, бывшие ответственные должностные лица профильных министерств и ведомств, ответственные работники и представители компании «Сентера». 6. Вывод из центра ЗАО «Хумтор Голд Компани» 500 миллионов долларов США под видом займа с последующим оформлением в качестве выплаты дивидендов. Это 2017 год. То есть с Хумтора вывезли, практически украли $500 миллиарда. Этот факт установлен. По данному эпизоду ведется активная работа, направленная на установление круга всех лиц, причастных к коррупции по данному эпизоду, по результатам которой юридическая оценка будет дана Атамбаеву, Исакову, бывшие ответственные должностные лица профильных министерств и ведомств, а также ЗАО «Хумтор Голд Компани» и компания «Сентера». Аналогичная ситуация была в 2012 году. Президентом правления Кыргыз-Алтын был тогда являлся Джапаров Дилгер, который был осужден и отбыл наказание. С учетом установленных расследований фактов коррупции и не отвечающим интересам народа Кыргызской Республики, условий коррупционных соглашений с канадскими инвесторами, следствием совместно с Генеральной прокуратурой Республики инициирован процесс денонсации всех соглашений с канадской стороной по проекту Хумтор и отмены внутренних нормативных правовых актов, не отвечающих интересам страны. То есть нами, следствием ГКМБ Кыргызской Республики, инициирован процесс перед правительством Кыргызской Республики о выходе из соглашения 2009 года и ниже других соглашений, которое приведет к выходу кыргызской стороны из состава ЗАО «Сентера Голд». То есть мы по направлениям расследования коррупционных делов по Хумтору ведется активная работа. Те защитники наших уважаемых арестантов Джембекова, Зулпукарова, Перматова, Бабанова и других о том, что они являются невиновными, это все пустой звук. У нас имеются факты о коррупционности этих людей, у нас имеются полные следствием доказанные эпизоды, и другие эпизоды имеются по отношению бывшего премьер-министра, я фамилию не буду называть, сейчас выявляются другие факты о получении конкретных сумм денег за совершение, то есть в связи с чем совершил какие-то преступления. Поэтому у нас имеется сейчас интернет, свободных журналистов очень много, им оплачивают, они как бы кричат, говорят, пишут, показывают о невиновности тех людей, которые у нас сидят. Такого не бывает. Невиновный человек здесь не сидит. Если он невиновный, в конце концов он оправдается. В конце концов оправдается. Я очень надеюсь, что мы не ошиблись в своих следственных делах. Кроме того, уважаемые журналисты, я хотел бы поставить вам известность о том, что очень активная работа ведется правительством. Мы, естественно, сопровождаем информациями работу правительства, где-то что-то контролируем, где-то что-то помогаем. Поэтому те информации, которые у меня имеются, тоже хочу до вас довести. Вакцинация. Купили 1,1 миллионов дозы, который поступит 11 июня в нашу страну из Китая. Называется Синофарм. В конце июля будет еще 1,2 миллиона доз. То есть все это дозы мы покупаем и раздаем нашим гражданам бесплатно. Пока бесплатно.
Где-то, может быть, попозже, я не знаю, это когда будет, осенью или там зимой, может быть, это мы уже оплачиваем будем вакцинировать. Пока бесплатно будем вакцинировать. Вакцина есть, получайте вакцину. Я тоже получил Синофарм. И надо быстрее вакцинироваться, чтобы уменьшить воздействие болезни. Можно уточняющий вопрос? Вы сказали, что ГКНБ инициировал процесс денонсации всех соглашений с ЦНТР. Скажите, пожалуйста, а в какой форме вы предложение правительству внесли? Ну, предложение правительства внесли со своими следственными доказательствами. В дальнейшем, я думаю, правительство уже юридически данный факт оформит и будет производить работу. Хабар, пожалуйста. Так. Можно, да? Вопрос по поводу июньских событий. Президентом было дано поручение заново, да, возобновить расследование по факту событий в 2010 году в июне. Сейчас у вас уже есть какие-то результаты? Да, данный вопрос, данное дело у нас расследуется, ведется активная работа, устанавливаются некоторые причастных людей, дополнительных. Я думаю, о результатах мы скажем скоро. Скажем. Я хотел бы информацию. Вопрос давайте. Komşulukta ayrılıkta azırca 2009 жылғы күндер бойынша келишимде Акылбек Жапаровдагы мындай маселеси каралып, ал боюнча суроо барбы бүгүнкү күндө? Анткени ошол 2009 жылғы келишимдин автору ошол Акылбек Жапаров өзү айтып жүрөт да. Автор экенин мен билбеймин, бирок анын колдору ал келишимдерде жок болуп чыкты. Следствием пока не установлено. Если юридически будет установлено, что где-то в ответственных местах Акылбек Жапаров будет подписывать, или это он будет продвигать, то есть совместно с этими коррупционными чиновниками производить работу, мы его будем привлекать к ответственности. Я. Не то, что сурака чакырылат, керек болсо камайбыз. Эгерде Акылбек Жапаровдун конкретно ошол жерде күнөөсү боло турган болсо, биз аны аябай турбайбыз. Эч кимди аябайбыз. Кто привлечен к ответственности, кто вовлечен в данную коррупционные дела, Кумторовский, всех можем посадить. Вот вы сами знаете, вот насколько вам хорошо известно, в данный момент сидит экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов. Никто не думал, что Өмүрбек Бабанов кто-нибудь посадит. Может даже. Даже посягнуть может. Все думали, его никто не может трогать. А мы патронили, потому что у него есть конкретные эпизоды по коррупционным делам. Есть конкретные эпизоды по Асылбеку Джеймбекову. Тоже все думали, что Асылбека Джеймбекову никто не может трогать. Он является братом президента. Нет, мы его тоже посадили. Зулпукарова и других. Если Акылбека Жапарова тоже выявится какие-то причастности к каким-то коррупционным делам по Кумтору, мы его будем привлекать к ответственности. Вопросу даже не может быть. По части, уважаемой общественности, я хотел довести, по части работы правительства. В данный момент правительство работает как бы усиленном варианте о ирригации. О ирригации хотел бы дать информацию, потому что мы также, ГКНБ, непосредственно уже начали принимать участие в ирригационных делах и других моментах. Вот то, что у меня есть, какие информации. О ирригации. В данный момент планируется строительство нового канала, обводного Чуйского канала, ОЧК-2. Так, стоимость около $50 миллионов. Президент уже дал такое поручение. И правительство сейчас разрабатывает. Вы, насколько хорошо знаете, что ирригационные системы полностью у нас разрушены, особенно по Чуйской области. Никто никогда на это внимание не уделял. Поэтому в этом году, после засухи, вода не может быть доставаться людям. Я думаю, в следующем году уже этой проблемы не будет. Правительство в этом направлении работу ведет. ОЧК начинается с Кемина, насколько вам хорошо известно. Это протяженность 17 километров. Будем привлекать туда технику, которую мы получили недавно через МЧС. С этой техникой средства уже
президент находит, выделяет. В скором времени начнется строительство обводного Чуйского канала. Это данным вопросом мы решим вопрос засухи по Чуйской области. Я думаю, в следующем году уже этой проблемы уже не будет. О продовольственной безопасности, уважаемые журналисты, насколько вам хорошо известно, в этом году температура высокая, засуха везде, ведется заготовка к зиме, общественность может не тревожиться, что какие-то там нехватки, какие-то продовольственной безопасности, этого не будет существовать. Как бы заготовка к зиме идет полным ходом. Общественность может быть спокойным в этом смысле. Цена за рис, за растительное масло, сахар уже снижается, насколько вам хорошо известно, по результатам работы обратно же правительства. О энергетической безопасности. Так, 4-й генератор Токтогулской ГЭСа ремонтируется, и до конца года, я думаю, введем в работу. Тариф электроэнергии обсуждается, то есть и с учетом мнения населения уже будет приниматься скоро решение. Конечно, нужно тариф поднимать, тариф нужно как бы регулировать, но пока мы будем учитывать мнение народа. Народу тоже очень тяжело. Но тем не менее, тариф за промышленный тариф будет увеличиваться это однозначно. Однозначно тем большим компаниям, золоторудным компаниям, компании, которые работают в месторождениях, тариф электроэнергии будет однозначно увеличиваться в скором времени. Так, воды в Токтогулском водохранилище сегодня 11 миллиардов уже собрано. До 01 декабря, то есть октября, надеемся собрать около 13 миллиардов кубов. Этого достаточно будет выхода из зимнего периода. Период засухи будет продолжаться еще 2 года. То есть 2 жылдан бері жүріп отады, то есть 4 жылда болады да, 4 жыл болады да, засуха 2 жылдан бері болып отады, эми дагы 2 жыл болады. 2 жылдан кейін Құдай бұйырса суда толот 13 емес 19 миллиард болады. Ошондуктан азыр эми бул жабыркабайт. Құдай бұйырса жабыркабайт. Камчы Кудышаевич, бул чегара маселеси боюнча да өткөндө мындан 3-4 ай мурун айтылып эле, кайсы эстелик айтам, Өзбекстандагы чегара маселеси Өзбекстан менен болгон такталган демократия демонстрациялоо боюнча маселени 2 айда чечилет деген да, 2 айдан ашты, бул маселе эмне болду? Чечилип атат, бул маселе дагы чечилип атат, Өзбекстан менен дагы чын айтыш керек. Эми биз деле ойлогонбуз, ушул өзүңүздөр билесиздер, чегара маселеси көп жылдардан бери чечилбей келатат. Тезирээк чечсек, мамлекеттин ушу чегараларын бекемдесек, элдин ушул көйгөйүн чечсек деп эле аракет кылып чуркап атабыз. Бирок бул маселелер ушунчалык тез арада чечилип кетпешине мына эми азыр көп болуп атабыз да, көп болуп атабыз. Бирок аракетибизди токтоткон жокпуз. Аракетибизди токтоткон жокпуз, буюрса биз чечебиз жакында. Тартылып атпайбы мына. Биз мына бүгүнкү ушул следствиянын результаттары негизинде мына Бакиевке иш козгодук. Атамбаевка мына козгоп атабыз ишти. Так, мына Акаевка эмеле рост объект еттик. Мына ушулардын баары чыгып атат. 3 президентке уже предъявлять этебиз. Жээнбеков, пока Жээнбековго эч нерсе жок. Эгерде Жээнбековго бир нерсе чыга турган болсо, аны дагы жоопко тартабыз. Бирок азырынча Сооронбай Шариповичке эч нерсе жок. Чыга элек. Макмал алтын комбинаты Кыргыз алтын менен кошо бизде расследование болуп атат. Кыргыз алтын менен кошо ал жерде мафиялык структура түзүлгөн, биз аны билебиз. Азыр расследование жүргүзүлүп атат. Жакынкы маалдарда биз тааныштырабыз, Кудай буйрса. Мен бир маселени айтып коеюн дедим эле, урматтуу журналисттер.
Есть угроза безопасности страны. Эта угроза всегда существовала, она сейчас есть, она и в будущем будет. Это какая угроза? Внешняя и внутренняя. Из внешних угроз в данный момент очень остро стоит Афганистан, направление Афганистана. Беженцы с афганской стороны, может быть, к нам попасть в скором времени. Если дальше будет развиваться ситуация, если мы не сможем отрегулировать силами ОДКБ данную ситуацию, беженцы может оказаться и у нас, в стране. Этого мы уже прогнозируем, что так оно случится. Кроме того, у нас может быть увеличится работа международной террористической организации, радикальных экстремистских организаций, так как знаете, что Афганистан является центром этих террористических организаций. Поэтому под видом беженцев они могут проникнуть в нашу страну. В этом направлении работа очень огромная ведется. А внутренняя безопасность, то есть угроза также существует. В данный момент происходит радикализация общества. Очень много у нас людей, призывающих к радикализации. Очень много людей, граждан наших, своих же граждан, призывающих к разным политическим угрозам, к разным политическим, даже имеются люди, которые призывают к перевороту разным. Я хотел бы воспользоваться вашим случаем и их предупредить. Всех тех людей, которые сейчас по интернету пока безнаказанно кричат и говорят, обливая грязью, необоснованными обвинениями главу государства и других должностных лиц, когда-нибудь будут привлечены к ответственности. Каждый из вас сейчас записываетесь, каждый из вас мы сейчас берем в учет в нашей стране и за рубежом. Мы сейчас составляем соглашение с другими странами, чтобы их привести сюда. Поэтому я хотел бы обратиться, уважаемые граждане, остановитесь. Не нужно идти радикализировать общество. Не нужно общество призывать к каким-то деструктивным силам, деструктивным действиям. Это может привести к печальному исходу. И в том числе по отношению самих тех людей, которые призывают и по интернету, и по другим. Вот, например, Джор Кенеша, один депутат постоянно угрожает о том, что за Орхан Инанды кто-то будет отвечать. Будем отвечать. Все будем отвечать. В том числе вы тоже будете отвечать. В том числе вы тоже будете отвечать за призывы. За те призывы, которые нарушением закона призывает общество. Поэтому надо быть очень осторожным при высказываниях. Кроме того, сейчас вышло на первый план вопрос политического экстремизма. У нас политики стали выдумывать, задумывать, собираться. Уже многие политики, многих я знаю, у нас еще учете есть, они сидят и собираются, говорят, что осенью будет выборы, парламентские выборы, после выборов будет революция. Не будет никакой революции. Мы в данное время, наша власть, народная власть, никогда не допустит революции. Дальше никакой революции нам не нужна. Лучше мы сами уйдем без революции. Поэтому, уважаемые политические экстремисты, уважаемые политики, будьте осторожны в высказываниях. Никакой революции не будет в нашей стране отныне. Есть очень много радикальных людей, которым этим воспользуются. Может быть, какой-нибудь политик, кейбір саясатчылар жанагы бийликти эңсеп, бийликке жетиш үчүн ар түрдүү сөздөрдү айтып коет, бирок ошол сөздөр менен, ошол иштер менен башка бир адамдар колдонуп кетиши мүмкүн. Башка бир экстремисттер колдонуп кетиши мүмкүн. Ошол боюнча ойлонуш керек. Ошол боюнча акылга келиш керек. Эгерде акылга келбей турган болсо, биз мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Эч кимден жалтанып олтурбайбыз. Эч кимден коркуп олтурбайбыз. Бирөөнү аяп да койбойбуз. Эгерде мамлекетке зыян келтире турган болсо, кайсыл саясатчыны болсо дагы, кайсыл мамлекеттик ишмерди болсо дагы жоопко тартууга күчүбүз дагы, акылыбыз дагы, духубуз дагы жетет.
Ошондуктан мен ушуну сиздерге жеткизип коеюн дедим. Мындан ары мамлекетибизде тынччылык болуп, биз коомубуз баарыбыз биригип, бир муштумда болуп, тышкы айрыкча тышкы келип аткан ушундай бизге угрозалардан сак болушубуз керек деп айтам. Рахмат. Тынч болуңуздар.